Такой красивый Толкский монастырь в Ярославле. Молоко вкусное. Такая баночка 120 рублей. Приятный. Только вроде березовый он прозрачный, да? Тут добавляют что-то, видимо. Как цитрус, лимон, не знаю. Ой, нет. Как лимонад пьется. Это что? Тыква растет. Нравится тебе Джоан? Джоанна с Филиппин у нас. Да. Скажи на филиппинском что-нибудь. Ну, что, как тебе нравится? Maganda dito. Merong ding mga tanim na kalabasa. Maganda tong ano nila.